Привет-привет! Меня зовут Людмила, и с вами Людмила Шпакова в потоке. Сегодня мы с вами сделаем разбор с таким названием «Его неотправленное письмо вам». И у нас сегодня будет только одна позиция, потому что наш сегодняшний разбор экстрасенсорно-потоковый. Да? То есть читать информацию я буду из потока, все то, что этот мужчина хотел бы вам сказать, да? Но так и не написал или так и не отправил это письмо вам. Информация, как правило, идет достаточно такая объемная, поэтому делаю только на одну позицию для вас. Итак, внимательно слушаем сигнификацию. Значит, просигнифицирую мужчину. Может быть, покажут, что между вами. Да? И вот как опорные точечки вы это уже можете взять для себя. Слушать или не слушать дальше этот разбор. Ну и, конечно же, прочитаю его неотправленное письмо вам от первого лица, так, как будто бы это говорит вам сам мужчина. Ну, дальше там посмотрим, потребуется, не потребуется вам какой-то совет, да, или на этом и закончим. Итак, смотрим сигнификацию. Что за мужчина пришел на наш сегодняшний разбор? Что за мужчина пришел? Ну, во-первых, у этого мужчины не произошла сепарация от матери. Я не могу сказать, что это прям маменькин сыночек, но его мама играет очень большую роль в его жизни. Если она жива, то он постоянно к ней ходит за советом, да, обращается, в общем, по любому поводу жизни, помогает ей, естественно, и она тоже помогает ему. Если же мама уже ушла в мир иной, то везде висят ее фотографии, или же человек постоянно о ней говорит. Вот моя мама сделала бы так, да, а вот мама сказала бы мне вот эту, да, как бы, а ты вот сейчас неправильно моешь полы. Что-то в этом роде. Значит, очень сильная фиксация на материнской фигуре. Сам по себе мужчина чувствует себя маленьким мальчиком. Вот сколько бы лет ему не было, да, но он все время хочет, чтобы женщина рядом с ним была действительно мамой, да, но сепарации не произошло, поэтому нужно, значит, и жену или там партнершу искать именно вот в этой ипостаси. Мне нужна мамочка. Значит, с самого начала общения мужчина ведет себя как? Вроде он самостоятельный, вроде он такой, вы знаете, может быть достигатором по жизни, да, может даже достичь каких-то успехов, но все время требует повышенного внимания, все время как будто бы говорит: меня недолюбили, долюби меня, пожалуйста, сделай для меня это. Он требует от женщины безусловной любви. Вот безусловно, как мать любит своего ребенка, да. Я могу ничего тебе не отдавать, дорогая, но ты должна давать мне постоянно. Давать что? Давать себя, свое внимание, свою поддержку, ну, какие-то ресурсы, возможно, да, давать. И никогда не требовать того же самого от меня. Потому что я хочу лишь брать, говорит этот мужчина. У него два лица. Есть одно лицо, которое он представляет миру. Это очень порядочный человек, это человек честный. Он говорит: я никогда не вру, значит, все, что я делаю во благо там, и себя, и человечества вместе взятых. Значит, я соблюдаю какие-то правила, морали, нравственности и так далее. Вот если его послушать, да, послушать его трансляцию в обществе, то, что он пытается показать,
Это человек очень красивый. Это человек очень правильный, очень красивый, который делает мир лучше. Но у него есть второе лицо, когда он нарушает все эти правила. Да, правила, которые сам же провозгласил, этот человек нарушает в отношениях с женщиной, в браке, например. То есть только когда вы подходите к нему близко-близко, да, вы можете увидеть его настоящее лицо. Того, кто скрывается под этой маской добропорядочности. А там на самом деле может скрываться монстр. Человек, который поднимает руку на женщину. Если это не физическое какое-то насилие, то он может оказывать психологическое насилие на женщину. Понимаете? Вот, то есть вот под этой маской порядочности может скрываться настоящий деспот. Здесь у всех по-разному. У всех по-разному. Но что вы должны знать, да, это то, что вот этот мужчина, если вы вместе живете или встречаетесь в обществе, ведет себя очень правильно, улыбается, и все говорят: Господи, ну какая душка, ну какой прекрасный человек. И ставят его все время в пример кому-то, да. Но оказавшись с ним наедине, не дай бог вам не выполнить какое-то там его пожелание, указание и так далее. Сразу же начинается вот это давление психологическое. Вы начинаете видеть, как из него буквально вылазит какой-то монстр, которому нравится подавлять, которому нравится унижать вас. И вы думаете: боже мой, боже, что-то я не понимаю. А кто вот из этих двоих настоящий? То есть у человека здесь явная двойственность, просто явная. Значит, здесь финансовое положение человека или зависит от его рода. То есть такое ощущение, что он мог получить что-то в наследство, или родители ему что-то купили, да, допустим, жилье какое-то, машину, устроили на работу. И в принципе он в данный момент находится в десятке пентаклей, то есть у него все хорошо, у него все есть. Просто нам говорят, что не совсем он это заработал, что он это получил откуда-то. И сейчас, когда он пользуется благами, которые заработали другие люди, он воспринимает это как свое достижение. Понимаете? Он воспринимает это как: это сделал я. И если я тебе это даю, это уже подарок. Да? Ты уже должна воспринимать это как подарок. Человек склонен к самым низким манипуляциям. Манипуляциям вашей болью, вашими тайнами. Если вы ему рассказывали какие-то тайны о себе, будьте готовы услышать их в неприглядном виде, например. Или, вы знаете, если вы, допустим, с человеком расстанетесь или уже расстались, он может использовать эти тайны и в общественном пространстве, выложить что-то в интернет, позвонить вам на работу и какую-то анонимку, ну там, или послать, или что-то о вас такое рассказать, да, скрывая свое имя. То есть здесь у человека есть вот какая-то такая мерзопакость в характере, понимаете? Перевернутый маг, перевернутый иерофант. При всей своей положительности внешней у человека внутри есть чернота, понимаете? Есть какие-то очень некрасивые, мерзкие мыслишки. Вот, по жизни достаточно удачливый человек, мог жениться не один раз уже. И жениться очень красиво и счастливо на прекрасных женщинах. Мог жениться уже раза 3, если честно, то, что показывают. И каждый раз он брал себе достойную императрицу, и красавицу, и умницу, и ресурсную, и все на свете, и превращать ее после этого в перевернутую кубковую королеву. Королеву жертву. Понимаете? И я думаю, что никто из окружающих, никто из его друзей даже не могут себе представить, а что такое произошло, почему от него ушла жена. Он идеален, он великолепен, он делает все, обеспечивает, прекрасный отец, замечательный муж, нежный, тонкий, влюбленный. Что ей было нужно?
Да? Почему она ушла? Почему она ушла? Ушла от психологического давления. То есть, если этот человек был женат не единожды, каждая его жена уходила из-за его психологического давления. Но, можно сказать, они подвергались психологическому насилию. Этот человек садист. Может быть и физически он тоже поднимает руку, но психологически 100%. При этом я вам скажу так, он сам о себе этого не знает. То есть он как будто бы верит в свою положительную сторону. Понимаете? То есть он верит в то, что он великолепен, что он подарок судьбы, что он действительно дает своим женщинам вот все, что только можно дать. И если вы ему скажете, ну ты же как бы издеваешься, да, ты газлайтишь своих женщин, ты делаешь из них идиоток каких-то, и поэтому они уходят, или поэтому они находят другого мужчину в своей жизни, изменяют, то бишь, да, то он искренне не поймет. Он скажет, где я газлайтил, где я это делал, я вообще этого никогда не делаю. При этом разговор с этим мужчиной может выглядеть так. Вот он садится за стол и говорит вам, так, садись. Вот таким тоном, садись рядом со мной. И молчит. Молчит и долго смотрит на вас. А потом говорит, ну что, ты ничего не хочешь мне сказать? И все, что вы не скажете в этот момент, или все, что вы не сказали бы в этот момент, все будет использовано против вас. Человек любую вашу фразу выворачивает с позиции того, что вы какая-то дура, что вы какая-то идиотина, понимаете, что вы никогда не можете сделать ничего правильно. Все время обвиняет вас в какой-то недоделанности. И потом удивляется, а что ты молчишь, а что ты не хочешь со мной разговаривать, тебе что, сказать нечего, да? Нет совсем мыслей в твоей тупенькой головке, понимаете? То есть здесь идет постоянное давление. Человек самоутверждается за счет своих женщин и всегда берет ресурсных, красивых императриц, а уходят они от него, скорее всего, сами, да, потому что он не бросает их, они убегают. Уходят они сами уже в очень плачевном состоянии. Ну, вот такой мужчина к нам сегодня пришел. Хорошо, если вы его узнали, давайте прочитаем его неотправленное письмо вам. Его неотправленное письмо вам. Угу. Здесь очень похоже на то, что вы замужем или не свободны. Вы с этим человеком не вместе, и, скорее всего, очень давно уже не было общения между вами. Потому что он здесь за вами наблюдает, это так я предисловие к письму, да? Он за вами наблюдает, и он как будто бы очень сильно хотел бы отбить вас у вашего мужа. Ну или у кого-то, с кем вы сейчас находитесь в отношениях. Понимаете? Ну а теперь, собственно, письмо. Ты знаешь, ты мой дьявол, ты такая невероятная. В тебе очень много достоинств. Ты очень красива внешне. Ты очень сексуальна, и ты обладаешь какой-то тонкой магнетической энергией. Эта энергия заставляет думать о тебе.
думать о тебе постоянно. И я думаю, что каждый мужик, который прошел рядом с твоей жизнью, который пообщался с тобой, который увидел тебя, каждый мужик не смог остаться равнодушным. Каждый хотел бы получить тебя. Каждый хотел бы поиметь тебя, потому что твоя сексуальность, она буквально проникает сквозь кожу. Она проникает сквозь кожу и заставляет учащенно биться сердце. Очень тонкая магнетическая энергия, которая не отпускает. Ты проникла в меня. Ты стала моим дьяволом, моей дьяволицей. Я безумно хочу тебя. Я безумно хочу сделать тебя своей женщиной, сделать тебя равной мне, поставить тебя на пьедестал рядом со мной, чтобы рядом со мной была женщина, подобная мне и подобная Солнцу, такому же, каким являюсь я. Я постоянно думаю о тебе. Ты знаешь, был даже момент, что я думал, что ты ведьма, потому что это нереально. 24/7 я кручу эти мысли, я кручу эти фантазии. Проходит какое-то время, я вроде бы успокаиваюсь, а потом все идет заново, по новому кругу. Я начинаю думать, месить эти мысли внутри себя. И это всегда эротические фантазии. Это всегда ты в каком-то непотребном виде, распростертая на кровати. Я все время хочу тебя. И вот это желание, оно как будто бы дает мне новый стимул жить. Я хочу тебя, и мне хочется что-то достигать, что-то делать, как будто бы из своего желания, как из источника, я беру энергию для собственной реализации. Ты наполняешь меня, хоть ты и далеко, хоть ты и принадлежишь другому мужчине, а эта ситуация меня просто выбешивает из себя. Как это так? Какой-то посторонний мужик лапает руками мою девочку, спит с ней, имеет ее в постели. Это что за безобразие такое? Да, он пока нужен нам с тобой, потому что он обеспечивает тебя, он создает твою стабильность, и, может быть, твоя ресурсность происходит как раз из-за того, что он находится рядом. Пока он нужен, но для меня было бы делом чести отбить тебя у него. Для меня было бы делом чести увидеть, как другой мужик из-за меня остался ни с чем. Как из-за меня бросили другого, ресурсного, достойного мужчину. Хочу видеть его унижение, когда ты убежишь ко мне. Я очень много думаю о тебе и очень сожалею, что ты раскрыла мои манипуляции. Я пытался быть тонким и пытался действовать по определенному шаблону. Этот шаблон выработан мною же. Я его очень-очень давно уже изобрел, и ни одна из телочек еще не сорвалась с крючка. Потому что это всегда избыток внимания, это всегда превознесение вас всех на некий пьедестал. Я делаю это постоянно, я делал это со всеми. Я даю женщине чуть больше внимания, чуть больше нежности, обожания, восхищения, чтобы она чувствовала себя королевой. Я всегда в начале отношений нахожусь под своей партнершей, чтобы она вдруг почувствовала себя царицей, которая может управлять мужчиной так, как ей заблагорассудится. Но это все ненадолго, моя дорогая, потому что потом я быстренько переворачиваю эту карту. И вот уже ты просишь, вот уже ты умоляешь, звонишь, пишешь,
а я решаю, ответить тебе или нет. Ох, как жаль, что ты почему-то избежала этих манипуляций. Как-то ты их увидела, и я не знаю вообще, кто тебя научил это видеть. Ну, не можешь же ты быть настолько умной сама, чтобы моментально считать все то, что я тебе вывалил, да? Ты как будто бы наблюдала за тем, что я делаю, не впитывая все это. Я говорил тебе комплименты, я закидывал тебя своим вниманием и нежностью, а ты просто принимала и наблюдала абсолютно холодно, абсолютно не вовлекаясь. Для меня это стало неприятным сюрпризом, знаешь, потому что, ну, женщина должна вовлекаться, вы же эмоциональные существа, ты должна была вестись на это. Почему же ты не повелась? Это мне очень сильно непонятно. И еще, ты как-то все так оборвала и можешь молчать. Это как вообще? Ты замолчала и ни о чем не просишь. За все это время ты ни разу не позвонила, ты ни разу не написала, ты не попыталась обо мне ничего узнать. Как же ты терпишь? Но ты же не могла и вправду забыть обо мне. Ты же не могла и вправду не любить меня. Такое невозможно вообще. Такое просто невозможно. Да, ты мой дьявол, и это меня очень сильно бесит. Меня бесит твоя непокорность. От этого мне очень хочется, когда мы будем вместе, и когда ты все-таки станешь моей женщиной, мне очень хочется отомстить тебе. Мне очень хочется отомстить тебе именно в постели. Может быть, как-то тебя связать, может быть, как-то устроить какое-то насилие, чтобы тебе было неприятно и больно, и увидеть, наконец-то, в твоих глазах эти слезы, мольбу о помощи. А то ишь ты, строит из себя императрицу. Ну ты, конечно, императрица, конечно, моя милая, ты императрица, но ты должна понимать, что единственная звезда здесь я. И какой бы ты ни была императрицей, твоя задача служить звезде. Так или иначе. Я замучу тебе голову. Я придумаю много разных манипуляций, как это сделать. Для начала я изучу, очень хорошо изучу твою психологию. Ты отличаешься от других. И именно поэтому меня ждал провал. Да? Первая попытка была провалена мною, к сожалению, потому что я рассчитывала на то, что ты похожа на остальных. Ну ладно, окей, ты другая. Да, ты другая, но психологию никто не отменял. Все люди похожи друг на друга, поэтому я изучу твои потребности, я изучу твои желания, то, о чем ты мечтаешь, то, чем ты недовольна в своей жизни. И все равно возьму свое. Я еще вернусь. Я еще вернусь за тобой и еще вернусь за тем, чтобы все-таки получить то, что я хочу. Потому что я всегда получаю то, что хочу. Понимаешь? Всегда. Да, сейчас ты ушла. Да, сейчас ты отвернулась от меня. Но это же не значит, что это конец. Но не ты же решаешь. Не тебе же решать, когда конец, а когда не конец. Я хочу тебя иметь. У меня есть такая потребность, понимаешь? Я хочу тебя иметь, я хочу гордиться тобой, я хочу, чтобы окружающие смотрели, какая женщина меня выбрала, и считали меня таким же крутым и великим, как она. Поэтому я хочу именно тебя, а не кого-то другого. Я очень сильно тоскую, я очень сильно зациклен на тебе, если так можно сказать. Твое имя, твое лицо постоянно передо мной. А еще ты знаешь, голос. Я очень люблю слушать женский голос. И хочу, чтобы ты
говорила мне что-то в ушко, лежа рядом на постели, чтобы ты проводила своими пальцами по моей коже. И всегда слушалась меня. Всегда слушалась. Поэтому я, конечно же, еще вернусь. Сейчас пройдет какое-то время, и я буду предпринимать новые попытки завоевать тебя. Они уже будут другими. Они будут согласованы как раз с моими представлениями о том, что ты хочешь, чего ты боишься в этой жизни. Не переживай, я смогу тебе устроить настоящий ад. Как-то так, девочки. Уж я не знаю, что мы за извращугу здесь слушали сегодня в этом потоке. Окей. Давайте посмотрим, да. Совет, наверное, для вас все-таки возьму. Буквально на пару минуточек, да. Совет. Собственно говоря, да, что нам здесь говорят? Что вы почему-то думали, что в этом человеке вы нашли золото, потому что он вам показал ту самую манипулятивную часть себя. Положительную, хорошую часть себя он показал, красивую. И когда все начало меняться, я думаю, что вы уже знаете о нем все то, что сейчас услышали. Когда все начало меняться, вы сначала не могли понять, почему он решил вами манипулировать. Что это за манипуляция, что это за поведение. То ли он манипулирует, то ли мне кажется. Понимаете, вы все время себя обвиняли в том, что вам что-то кажется, что вы что-то недопоняли. Так вот, значит, вам говорят о чем? Что вы слишком хорошо думали об этом человеке только потому, что долго находитесь в поиске настоящей любви, настоящих отношений. И вы приняли его манипуляции, да, хорошо продуманные манипуляции, за настоящие отношения. Вы приняли их за что-то настоящее, что пришло в вашу жизнь. Хотя, как говорят карты, вам уже просто все красные флаги выкинули сразу же. То есть высшие силы заботились о вас. И они вам маяковали всячески, говорили, почему-то мне говорят, Мариночка, да? Может быть, конечно, вы не Мариночка, но для какой-то Мариночки здесь послание имеется. Значит, Мариночка, что ж ты, да? Мы ж тебе и тут красный флаг, а ты все люблю, не могу, нет, он не такой. Значит, естественно, вам говорят здесь о том, чтобы вы думали не сердцем, чтобы вы думали прежде всего головой. Посчитайте все его просчеты, хорошенько обдумайте все его поведение. Человек вернется в вашу жизнь. Сейчас что-то произошло, вы его отвергли, или вы замолчали, прекратили, но он будет возвращаться для завоевания вас. Но его завоевание, да, это, то есть целью этого завоевания не является любовь, не является построение теплых партнерских отношений. Это завоевание ради завоевания, ради того, чтобы самоутвердиться. Судя по всему, здесь какой-то клоп. Понимаете? Просто какой-то клоп. Или он внешне крайне невыразителен, или он очень маленького роста, его за это очень сильно в детстве шпыняли, да? Может быть, хотя вроде показывали нам его императором, да, может быть, неудачник по жизни, не добился того, что хотел. Здесь есть какое-то какая-то пустота внутри человека, которую он пытается закрыть вот этим жестким самоутверждением над женщинами. Понимаете? Безусловно, девчонки, бегите, он появится, вам будет тяжело. Но тяжело его послать, потому что появится-то он красиво, очень красиво. И снова начнет действовать очень красиво. Поэтому тут вам нужно 10 раз подумать. Самое главное, эмоционально не вовлекаться. Будьте сильной, будьте достаточно жесткой и
не поддавайтесь словам, не поддавайтесь вот этим вот, знаете, как бы нашептыванием змея у своего ушка. Вас ждет какая-то другая встреча скоро. Вас ждет, во-первых, денежки какие-то к вам придут из какого-то бизнеса. Не знаю, что это такое. Может быть, вы занимаетесь своим бизнесом, может быть, вы куда-то вложили деньги, ждете каких-то дивидендов. Да? Здесь из какого-то бизнеса к вам придут деньги, и после этого вас ждет какая-то новая встреча с молодым мужчиной, который моложе вас, и который не имеет отношения к вот этому персонажу, которого мы сегодня рассматривали. Это так вам немножечко взгляд в будущее, для того, чтобы вы не зацикливались на этом персонаже и не особенно сильно на него велись. Ну что, мои дорогие, вот такой у нас сегодня получился экстрасенсорно-потоковый разбор. Надеюсь на то, что вы услышали все правильно и сделаете правильные выводы. Ну а я благодарю вас за ваше внимание. И, как обычно, хочу пожелать вам только одного – встретить свою настоящую любовь и не потерять в ней себя. Ну а мы увидимся с вами в следующих видео. Господи, ни с того ни с сего голос пропал. В следующих видео. Пока-пока.